Давай еще немножко. Только, пожалуйста, не засыпай на уроке снова. До того, как урок закончится, я хочу напомнить о ваших домашних заданиях. Я ожидаю хороших результатов. Увидимся завтра. Эдуард, есть минутка поговорить. Знаешь, этот проект очень важен. Не волнуйтесь, профессор. Я все сделал еще неделю назад. Напомни, как называется твой проект? Чебурашка. Чебурашка? Хорошо. Я буду ждать твою презентацию. До свидания. До свидания. О чем же я думал, а? Я ничего не знаю о Чебурашке. Кто такой это Чебурашка? Это просто ужасно. Я не смогу сделать проект за одну ночь. Вспомнил. Этот же мультфильм. Я просто посмотрю мультфильм и дело с концом. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Здравствуйте, ребята. Пожалуйста, начинаем урок. Кто готов показать презентацию впервые? Ух ты, Эдуард, вот это сюрприз. Видно, что ты постарался? Что? Твой костюм. Как здорово. Выглядит просто отлично. Я не понимаю, о чем вы говорите? Вы летит Чебурашка. Вообще нет. Ты отлично постарался. О чем вы говорите? Конечно же, про твой костюм. Какой костюм? Да! Нужно с этим что-то сделать. Людям помогает, лишь тратит время зря. Хорошими делами прославиться нельзя. Здравствуйте. Я могу присесть рядом? Здравствуйте. Конечно. Как вас зовут? Эдуард. Сейчас я не уверен. Наверное, теперь я Чебурашка. А вас как зовут? Раньше меня звали Алекс, а теперь я Гена. Вы что, крокодил? Крокодил Гена? Ну да, вы не боитесь меня? Нет. Обычно люди убегают, когда меня видят. Вы случайно не знаете, как снова стать человеком? Нет, я хотел найти ответ в библиотеке, но они меня почему-то не пустили туда.
То же самое. Мне сказали, что туда не пускаются животными и... с животными. Вот это мне пара. Я очень рад знакомству, Гена. Я очень рад, Чебурашка. Вот как это было. Геня и Чебурашка. Лучшие друзья. Мы все делали вместе. Мы так никогда не узнали, как снова стать людьми. Мы просто забыли на это. Мы никогда не скучали, и жизнь была прекрасна, как никогда. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз.